пошли вот с семьей по ягоды, наберем на вареники. Серафима приехала. Вот ведерко, вот начало, уже есть. Надо, чтобы было полное. Быстро получается у вас, матушка? Да, ягоды есть, на вареники. Дорогие братья и сестры, Христос воскресе! Дорогие братья и сестры, родненькие, миленькие, земной вам всем поклон. Спаси Господи вас, что вы откликнулись. И все, вся наша страна, все мир помогает. Люди высылают со всего мира, помогают кто как может. Дорогие братья и сестры, у нас осталось 98 тысяч. Но колокола наши привезут на пророка Божьего Ильи. Потому что, дорогие братья и сестры, директор сегодня позвонил у водителя, той, что будет устанавливать колокола. У него день рождения 29-го. И они попросились сами, говорят: матушка, мы можем раньше привезти. Но нам раньше никак, потому что мы же еще 98 тысяч должны. Так что, дорогие родненькие, миленькие, помогите до пророка Божьего Ильи, и как раз у нас престольный праздник. Представляете, дорогие братья и сестры, у нас же престол пророка Божьего Ильи. И на пророка Божьего Ильи привезут наши с вами колокола. 98 тысяч. Помогите, рассылайте, передавайте. Я даже не знаю, как вас благодарить, дорогие братья и сестры. Вот мы с семьей пришли тоже по ягоды. Хочется и компоту сварить, и вареники хочу наделать, дорогие братья и сестры. Вот, только-только что зашли. Вот, хорошие ягоды. Хотим побрать, пришли, вот и до вечера будем брать. Вот набрали, ну конечно маленькие ведерочка, вот купим побольше ведерко, но это буквально не знаю за сколько. Иду высыпать вот это, очень вкусные ягоды. Здесь очень мелкие, а я пошла туда дальше, сбежала от них всех и нашла кучку. У меня в детстве брат от меня убегал, и приходил с ведерко еще, и он еще в платке не нес, потому что он убегал, находил поляну. Я тоже вот убежала от Серафима, Серафима от батюшки, дошла себе вот ягоды. Я высыплю и пойду туда. Там, говорят, папоротники, женщина вот брала, говорит, папоротники там лисят. Так что нам надо до вечера набрать ведерко. На компот, на суши на зиму. Ну, идемте туда дальше. Там просто большая ягода. Конечно. Снова ведерце нас собирали.